Здравствуйте, дорогие друзья, мои подписчики. Я сегодня вам хочу показать вот такой прекрасный, красивый набор для чайной церемонии. Называется «Шум ветра в соснах». Посмотрите, какая красивая коробочка, упаковка. Здесь вот такая прекрасная чеканка. На этой чеканке изображен дракон 2024 года. Вот. И в таком вот деревянном чемоданчике, очень красивый, имеется вот такой вот небольшой чайничек керамический. Крышечка есть. Заварничек вот такой вот. Я его сюда поставлю. Вот такие вот чашечки. 4 чашечки. Они как под саке сделаны, под водку, без ручки. Но это чашечки для чая. Красным ободком, чашечка с желтым ободком, чашечка с зеленым и чашечка с синим ободком. Здесь в ряд стоят вот такие вот баночки, емкости красивые, вот с такой вот позолотой. И в этих баночках здесь насыпан чай. Сейчас я открою и вам покажу. Вот видите, чай здесь. Черный чай. Листовой. Вот так вот закрывается и ставится в такую емкость. Здесь чай золотистый. Тоже крышечка открывается. Здесь немного конфигурация чая другая, но тоже листовой чай. Вот. И в этих баночках красный чай. Значит, красный чай называется Да Хун Пао, а желтый чай называется Те Гуань Инь, и в синих контейнерах Цзинь Дзюнь Мэй. А вообще все это называется шум ветра в соснах. Итак, как мы завариваем чай? На 150 мл воды, температура 85-90 градусов, потребуется всего лишь 5-6 граммов заварки. Вода должна достичь стадии белый ключ, когда она слегка белеет от множества пузырьков, поднимающихся со дна. При этом вода не бурлит крупными валами, а появляется характерный звук, которому в Китае дали название «шум ветра в соснах». Следующий этап. Разбудите чайные листья, ополоснув их кипятком прямо в чайнике. Далее добавьте воду и дайте постоять 15 секунд. Готовый напиток без остатка разлейте по чашкам и снова залейте листья водой. Чай выдерживает до 7 проливов. Время настаивания каждый раз нужно увеличивать на 5 или 3 секунд, ориентируясь на свои вкусовые ощущения. Этот подарок мне прислал сын со снохой из Америки. Пользуюсь моментом и этим роликом. Саша, Марина, спасибо вам большое за такой красивый, чудесный подарок. Нужный подарок. Мы в Казахстане любим чаи распевать. Вот, но если вам понравился подарок, ролик понравился, ставьте пальчики вверх. Пока-пока.